السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Имя первого сподвижника, о котором я сегодня расскажу, это Хазрат Саиб бин Усман, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Джама и был сыном Усман бин Мазуна. Его мать звали Хаула бинт Хаким. Он принял ислам в его начальный период. Вместе со своим отцом и дядей, Хазратом Хаддама, он принял участие во втором переселении в Абиссинию. Хазрат Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, после их переселения в Медину сделал его и Хариса бин Сурака Ансари побратимами. Он был одним из лучников Святого Пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат Саиб бин Усман вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, в битве Урва и других битвах. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправился в поход на Буват, он назначил его амиром Медины. Поход на Буват состоялся во 2-м году по хиджре. Относительно этого похода Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: в последние дни месяца Рабуль-Авваль или в начале месяца Рабиуль-Сани святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, получил известие относительно курайшитов. И потом он вместе с некоторыми своими сподвижниками отправился в поход на Буват, и он назначил амиром Медины Саиба бин Усмана бин Мазун. Но они не смогли определить местонахождение курайшитов, и они вернулись из Бувата. Буват находится в 48 милях, около 77 километров от Медины. Буват — это была гора, принадлежащая племени Джухейна. Хазрат Саиб бин Усман был участником битвы при Ямаме. Эта битва произошла в 12 году по хиджре при Хазрате Абу Бакре. В этой битве он получил ранение от стрелы, и впоследствии он умер.
В то время ему было 30 лет. Имя следующего сподвижника — Зумра бин Амар Джухани, да будет доволен им Аллах. Его отца звали Амар бин Ады, или, согласно некоторым другим повествованиям, его отца звали Башир. Они состояли в союзном договоре с Бану Тариф, а согласно некоторым повествованиям, они состояли в союзнических отношениях с Бану Саад. Саад бин Убада был из этого племени. Этот союзнический договор означал, что они будут помогать друг другу в случае нападения на них. Аллама ибн Асир в книге Усудуль-Габа написал, что племя Бану Тарифа являлось ответвлением племени Бану Сади. Хазрат Зумра принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде, и он обрел мученическую смерть в битве при Ухуде. Имя следующего сподвижника — Хазрат Саад бин Сухей, да будет доволен им Аллах. Он был из числа ансаров. Некоторые повествователи называли его также Саид бин Сухейль. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. У него была одна дочь, которую звали Хазила. Больше о нем ничего не известно. Имя следующего сподвижника — Саад бин Убейд, да будет доволен им Аллах. Он вместе с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, участвовал в битве при Бадре, при Ухуде, в битве Урва и в других битвах. Некоторые повествователи называют его Саид. Он был известен как Кари, чтец Корана. Его куньей было Абу Зайд. Он был одним из 4 ансаров, которые собрали священный Коран еще при жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Его сын Умейр бин Саад во время Хазрата Умара был правителем одной из провинций Сирии. В одном из повествований рассказывается, что Хазрат Саад бин Убейд был имамом в мечети Куба еще при жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И он оставался имамом этой мечети при жизни Хазрата Абу Бакра Сиддика и Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Хазрат Саад бин Убейд был убит в 16 году по хиджре в битве при Кадсия. В это время ему было 64 года. Абдурахман бин Абу Лейла повествует, что битва Джисар произошла в 13 году по хиджре. В этой битве мусульмане потерпели поражение и отступили. В этой битве участвовал и Хазрат Саид бин Убейд. Хазрат Умар, обратившись к нему, спросил: «Хочешь ли ты участвовать в джихаде в Сирии, поскольку там была пролита кровь многих мусульман? Если ты желаешь, то иди туда и сражайся с врагами, потому что, пролив кровь многих мусульман, они еще больше осмелели». Хазрат Умар сказал ему это для того, чтобы он смог смыть с себя пятно поражения. Но Хазрат Саад ответил Хазрату Умару: «Нет, я туда не пойду. Я пойду только туда, откуда я с позором бежал. И там же я буду сражаться с врагами». Таким образом, Хазрат Саад бин Убейд принял участие в битве Кадсия, в которой он отважно сражался и был убит. Абдурахман бин Абу Лейла также повествует, что Хазрат Саад бин Убейд, обращаясь к людям, сказал: «Завтра мы вступим в бой с врагами и обретем степень мучеников. Не смывайте кровь мучеников с наших тел
и не одевайте нас в саваны, оставьте нас в нашей одежде мучеников». Об этой битве я уже рассказывал в одной из своих проповедей, и сейчас я еще немного расскажу о ней. Битва Джисар произошла в 13 году по хиджре между мусульманами и персами на берегу реки Ефрат. Командующий мусульманского войска был Хазрат Абу Убейд Сакфи, а командующим персидского войска был Бахман Джазвайха. В мусульманском войске было 10 тысяч воинов, а у персов их было 300 тысяч, и у них также было 300 слонов. Два войска разделяла река Ефрат, поэтому некоторое время они не вступали в битву. Но затем, по соглашению между ними, был построен мост, и по этой причине эта битва называется битвой Джисар, битва у моста. Когда мост был построен, то Бахман Джазвайха отправил Хазрату Абу Убейду Сакфи сообщение, что либо они перейдут на их сторону, либо мусульмане перейдут на их сторону. Хазрат Абу Убейд Сакфи принял решение перейти реку и сражаться с врагами на их стороне. Хотя Хазрат Сулейд не согласился с его мнением. Но несмотря на это, Хазрат Абу Убейд Сакфи со своим войском перешел реку Ефрат, и они напали на вражеское войско. Началась битва, и через некоторое время войско персов начало отступать и рассеиваться. Когда это увидел командующий персидского войска Бахман Джазвайха, он повелел направить вперед слонов. Слоны внесли беспорядок в ряды мусульманского войска, и мусульманская армия начала рассеиваться. Увидев это, Хазрат Абу Убейд Сакфи скомандовал: «О слуги Аллаха, нападайте на слонов и рубите им хоботы». Прокричав это, он сам бросился вперед и отрубил хобот у одного слона. И его соратники тоже начали рубить хоботы у слонов и убивать их наездников. В пылу боя Хазрат Абу Убейд Сакфи не заметил, как он оказался под слоном. Он отрубил этому слону хобот, но разъяренный слон затоптал его, и он обрел мученическую смерть. После смерти Хазрата Абу Убейд Сакфи 7 человек поочередно брали в руки знамя ислама, и все один за одним стали мучениками, мужественно сражаясь. 8-м, взявшим знамя ислама, был Хазрат Муснах. Держа в руке знамя ислама, он с огромной страстью бросился на врагов, в то время как ряды мусульманской армии уже были рассеяны, и многие разбежались в разные стороны. 7 их вождей уже были убиты, и некоторые мусульмане уже прыгнули в реку Ефрат. Но Хазрат Муснах с несколькими своими соратниками продолжал мужественно сражаться, и он тоже получил ранения, но смог спастись, перейдя реку по мосту. В этой битве мусульманам был нанесен большой ущерб. 4000 мусульман обрели мученическую смерть, персов же было убито 6000. Говоря кратко, эта битва произошла по той причине, что со стороны Персии совершались многочисленные нападения, и чтобы прекратить эти нападения, и произошла эта битва. Имя следующего сподвижника Сахаль бин Атик, да будет доволен им Аллах. Некоторые повествователи называют его Сухейль. Его маму звали Джамила бинт Алакма. Сахаль бин Атик был в числе 70 ансаров, участвовавших во второй присяге при Акабе. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Имя следующего сподвижника Сухейль бин Раф, да будет доволен им Аллах. Он принадлежал к племени Бану Наджар. Земля, на которой была построена Аль-Масджид ан-Набави, мечеть пророка в Медине, принадлежала Хазрату Сухейлю бин Рафу, ему и его брату Хазрату Сахлу. Имя их матери было Сухейба бин Сахл.
Хазрат Сухейль участвовал вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в битвах при Бадре, при Ухуде, в битве Урва и других битвах. Он умер в период халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Упомянув о прибытии святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в Медину, после переселения, Хазрат обетованный реформатор написал: когда пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, находился в Медине, каждый оспаривал у другого честь приютить пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда его верблюд проходил по улице, его жители выстраивались в линию, желая подвести его к собственному жилищу. Они в один голос говорили: «Располагай нами, нашими жилищами и нашей собственностью, ибо все мы готовы принять тебя, дав тебе приют и покровительство. Войди и живи с нами». Многие выказывали излишнее усердие, беря верблюда под узцы и настаивая, чтобы пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пошел именно к их дому и принял их гостеприимство. Пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вежливо отказывался со словами: «Пожалуйста, не трогайте мою верблюдицу. Она идет, куда направляет ее Господь, и остановится там, где Господь повелит ей». Наконец, верблюдица остановилась в месте, которое принадлежало сиротам племени Бану Наджар. Пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спешился и сказал: «По-видимому, это и есть то место, где Бог велит нам остановиться». Он расспросил о хозяевах этого земельного участка. Доверенный сирот вышел вперед и предложил пророку Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, воспользоваться участком для его нужд. Он ответил, что не вступит во владение, пока ему не будет дозволено заплатить. Была назначена цена, и пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, постановил построить на этом месте мечеть. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Жизнеописание печати пророков» привел подробности этого события и написал: по прибытии в Медину первой задачей было строительство Масджид ан-Набави, мечеть пророка. Место, где остановился верблюд святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было собственностью двух детей-сирот по имени Сахал и Сухайл, которые жили под опекой Хазрата Асада бин Зурараха. Это была пустующая земля, на одном конце которой было посажено несколько финиковых пальм, а на другом были развалины и так далее. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выбрал этот участок, чтобы построить Масджид ан-Набави, мечеть пророка, и свой дом. Этот участок земли был куплен за 10 динаров. Поверхность была выровнена и очищена от деревьев, после чего началось строительство Масджид ан-Набави. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, воззвал к Аллаху с мольбой и сам положил первый камень в фундамент. Как и во время строительства мечети в Кубе, строителями и рабочими были сподвижники. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже время от времени участвовал в возведении этой мечети. Иногда, поднимая кирпичи, сподвижники произносили следующий стих Абдуллаха ибн Раваха: «Это бремя не является бременем товаров Хайбара, которые прибывают с караваном на спинах животных. Скорее, о наш Господь, это бремя добродетели и чистоты, которое мы несем для вашего довольства». Иногда сподвижники произносили следующий стих Абдуллаха ибн Раваха: «О наш Аллах, истинная награда – это награда будущего. По своей милости ниспошли милость на ансаров и мухаджиринов». Когда сподвижники произносили этот стих, к ним время от времени присоединялся и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И в результате, после длительного периода тяжелой работы, возведение мечети было завершено. Конструкция мечети была сделана из плит и кирпичей,
которые были собраны между деревянными колоннами. Крыша была покрыта стволами и деревьями финиковых пальм. Стволы финиковых пальм были помещены в мечеть для поддержки крыши. Пока не было предложено установить минбар, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, опирался на один из этих стволов, когда произносил свою проповедь. Пол мечети был грунтовым, и поскольку после сильных дождей крыша протекала, пол мечети становился грязным. По этой причине позже гравийный пол был вымощен. Первоначально мечеть была направлена в сторону Байт-аль-Мукаддас, Иерусалима. Но после изменения киблы эта ориентация была изменена на Каабу. В то время высота мечети составляла около 3 метров, длина 32 метра, а ширина 27,5 метров. Позже ее размеры были увеличены. С одной стороны мечети был сделан навес, который назывался суфа. А мусульмане, которые жили под этим навесом, называли асхабу суфа, люди навеса. Это были те обездоленные мухаджиры, у которых не было своих домов. Все свое время они находились в обществе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они днем и ночью совершали поклонения и изучали священный Коран. У этих людей не было средств существования. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, лично заботился о них, и всякий раз, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, получал какие-то подарки, или когда в его доме была какая-то пища, он всегда выделял для них их долю. На самом деле, временами святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сам голодал, и все, что было в его доме, отправлял асхабу суфа, людям навеса. Ансары также проявляли по отношению к ним максимально возможное гостеприимство и часто приносили в мечеть гроздья фиников. Однако, несмотря на все это, они бедствовали и часто голодали. Они находились в этом состоянии до тех пор, пока некоторые из них не нашли работу по причине расширения Медины, а другие начали получать помощь из Байтуль-Мал, общественной казны. Дом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был построен рядом с мечетью. Его дом представлял собой небольшую комнату размером 3 на 4,5 метра. Единственный выход вел из этой комнаты в мечеть, через который святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, входил в мечеть, чтобы проводить намазы. Когда количество его жен увеличилось, для них были построены новые дома рядом с первым домом. Дома его сподвижников также были построены в непосредственной близости от мечети. Поскольку в то время не было другого общественного знания, где могли бы решаться задачи общегосударственного значения, мечеть Масджид ан-Набави служила в качестве штаб-квартиры администрации. Все собрания святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проходили здесь. Именно здесь им давались все виды консультаций. Судебные решения также выносились здесь. Именно здесь были изданы судебные запреты. Это был официальный гостевой дом, и если требовалось, он также мог быть использован в качестве места заключения для заключенных. Рассказывая об этой мечети, сэр Уильям Мюр, который обычно писал против ислама и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
об этом месте написал: «Но несмотря на грубость в материалах и сравнительно незначительные размеры, мечеть Магомеда славна в истории ислама. Здесь пророк и его сподвижники проводили большую часть своего времени. Здесь впервые публично было основано ежедневное служение с его часто повторяющимися молитвами. Здесь великие собрания проводились каждую неделю и часто трепетали, слушая молитвы пророка и его послания с небес. Здесь он запланировал победы. С этого места он отправил послов к королям и императорам с призывом принять ислам. Здесь он принимал посольства сокрушенных и уверовавших племен, и здесь же издавались приказы относительно подавления смуты мятежников на самой окраине полуострова. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, умер в комнате Хазрат Айши, и там же он похоронен. Эта мечеть и прилегающий к ней дом были построены за 7 месяцев или чуть более или менее. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поселился в своем новом доме вместе со своей женой Хазрат Савда бин Замаа. Многие другие мухаджирины также приобрели землю у ансаров и построили свои дома в непосредственной близости от мечетей. Те, кто не мог приобрести землю возле мечети, строили свои дома на некотором удалении от мечети. Другим посчастливилось приобрести дома, построенные ансарами. Одним словом, Хазрат Сухейль и его брат, да будет доволен им Аллах, являются счастливыми людьми, отдавшими свою землю для центра ислама. Имя следующего сподвижника Саад бин Хусейма, да будет доволен им Аллах. Он принадлежал к племени Аус. Его мать звали Хинд бин Аус. Хазрат Абу Зиях Нуман бин Сабит Бадри, участник битвы при Бадре, был его братом по матери. Хазрат Саад бин Хусейма имел кунью Абу Хусейма и Абу Абдуллах. Хазрат Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал его и Абу Сальма бин Абдуль-Асад побратимами. Хазрат Саад бин Хусейма был одним из 12 старейшин своих племен, которых назначил Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, во время второй присяги при Акабе. Хазрат Мирза Башир Ахмад подробно написал о них в своей книге. На следующий год, то есть Зуль-Хиджа, в 13 году Набави, то есть в 13 году с начала пророческой миссии, по случаю хаджа в Мекку пришли сотни людей из племени Аус и Хазрач. Среди них было 70 таких людей, которые либо стали мусульманами, либо желали стать мусульманами, и они пришли в Мекку, чтобы встретиться со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Среди них был также и Мусаб бин Умайр. Мать Мусаба была жива, и хотя она была идолопоклонницей, она очень любила его. Когда ей сообщили о его приходе, она послала сообщение: «Сначала приходи ко мне, а потом уходи, куда пожелаешь». Мусаб ответил: «Я еще не встречался со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, я приду к вам, как только встречусь с ним». Поэтому сначала он пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, рассказал ему о самых важных вопросах и затем посетил свою мать. Она была очень расстроена. Когда она увидела его, она начала плакать и жаловаться. Мусаб сказал: «Мама, я хочу сказать вам что-то замечательное, что очень полезно для вас и положит конец любым разногласиям». Она спросила: «Что это?» Мусаб тихо ответил: «Это то, что вы оставите поклонение идолам и станете мусульманкой, и уверуете в святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Она была твердой идолопоклонницей,
И как только она услышала это, она подняла шум. «Я клянусь звездами, что никогда не войду в вашу религию». И подала знак своим родственникам схватить Мусаба, но он убежал от них. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был проинформирован о прибытии ансаров. Мусаб и некоторые из них также лично встречались со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поскольку для этого были необходимы коллективные и частные встречи, после ритуалов хаджа для этой цели были отведены средние числа месяца Зуль-Хиджа. В тот день, ближе к середине ночи, все эти люди должны были прийти и встретить святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в той же долине, что и в прошлом году, чтобы провести частную встречу, которая может быть проведена в мире и с полным вниманием. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, приказал ансарам: не приходите группами, а приходите парами по одной или двум в долину в назначенное время, чтобы враги не узнали об этом. Не будите спящих и не ждите отсутствующих. И когда наступила назначенная дата, ночью, когда прошло около 3-й ночи, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, покинул свой дом. Он взял с собой своего дядю Аббаса, который все еще был идолопоклонником, но любил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и был вождем клана Бану Хашим. Они оба достигли этой долины, и это было незадолго до того, как ансары начали приходить парами по одной или по две. Это были 70 человек из племени Аус и Хаджрадж. Аббас начал беседу со следующих слов. «О представители племени Хазрадж! Мухаммад почитаем и любим в своем клане Бану Хашим. До сегодняшнего дня его клан Бану Хашим всегда был ответственным за его защиту, и во времена опасности он всегда был впереди, но теперь Мухаммад намерен покинуть свою родину и жить с вами. Так что если вы хотите взять его с собой, вы должны защищать его всеми возможными способами, и вам придется противостоять каждому врагу. Если вы готовы к этому, тогда хорошо, а в ином случае ответьте прямо, потому что правдивая речь – это хорошо». Аль-Бара бин Марур, пожилой и влиятельный человек из племени ансаров, сказал: «Аббас, мы услышали твое обращение, но нам хотелось бы услышать, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорит своим благословенным языком, чтобы он разъяснил нам ответственность, которую он хочет возложить на нас». После этого святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прочитал несколько аятов из священного Корана и кратко изложил учение ислама. Упомянув хукулах и хукуль-ибад, об обязанностях по отношению к Аллаху и его творениям, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Что касается меня, то все, чего я желаю, так это то, чтобы ты защищал своих близких и своих родных, и если нужно, поступал по отношению ко мне таким же образом». Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, закончил свое выступление, следуя обычаю Аравии, Аль-Бара бин Марур взял руку святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в свои руки и сказал: «О посланник Аллаха, мы клянемся Богом, который послал вас с истиной, что мы защитим вас своими жизнями, потому что мы были подняты в тени мечей и...» Он еще не закончил свое заявление, когда Абуль-Хайтам бин Тайханра, о котором говорилось выше, вмешался и сказал: «О посланник Аллаха, у нас были давние отношения с евреями. Если мы поддержим вас, они будут разорваны. Пусть не случится так, что когда Аллах дарует вам победу, вы покинете нас и вернетесь на свою родину, а мы останемся ни с чем». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, засмеялся и сказал: «Нет, нет, это невозможно, потому что твоя кровь будет моей кровью, твои друзья будут моими друзьями, а твои враги будут моими врагами». На это Аббас бин Убада Ансари, окинув взглядом своих спутников, сказал: «О люди, вы понимаете цель этого договора и залога? Это означает, что вы должны подготовиться к тому, чтобы противостоять всем, независимо от того, кем они могут быть, и должны быть готовы принести любую жертву». Люди сказали:
Да, мы понимаем, но посланник Аллаха, что мы получим в обмен на это? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: ты получишь рай Аллаха, который является величайшей из всех его наград. Все сказали: мы согласны на эту сделку. О посланник Аллаха, протяни свою руку. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поднял свою благословенную руку, и эта группа из 70 преданных ему принесли ему баят, клятву о том, что они будут защищать его. Этот баят, клятва, получил название второй баят при Акабе. Когда баят был принесен, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: Моисей назначил 12 вождей среди своих людей, которые служили их блюстителями и защитниками. Я также хотел бы назначить 12 вождей из вас, которые будут вашими руководителями и вашими защитниками. Они будут для меня как ученики Иисуса, и они будут отвечать передо мной за людей. Назовите мне имена наиболее достойных для этого людей. Было предложено 12 человек, которых одобрил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И, назначив каждого в качестве блюстителя своего племени, он объяснил им их обязанности. Для некоторых племен святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил 2 вождей. Имена этих 12 вождей следующие: Асад бин Зурара, Усейд бин Хазир, Абдуль Хайтам бин Тайханра, Саад бин Убада, Бара бин Марур, Абдуллах бин Руваха, Убада бин Сабит, Саад бин Раби, Рафи бин Малик, Абдуллах бин Амар, Саад бин Хайсама, Мунзар бин Амар Кульсум бин Аль-Хадам. Во время переселения в Медину святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в пути остановился в поселении Куба, в доме Амар Кульсум бин Аль-Хадама. А по другой версии он остановился в доме Саада бин Хайсама. В повествованиях говорится, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, остановился в доме Амар Кульсум бин Аль-Хадама, но встречался с людьми в доме Саада бин Хайсама. После первой присяги при Акабе Хазрат святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил Хазрата Мусаб бин Умейра в Медину для обучения и воспитания мусульман. И спустя некоторое время он попросил у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, разрешение на проведение пятничных молитв, и он разрешил ему. И он объяснил ему, как надо ее проводить, и таким образом, после разрешения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, первая пятничная молитва была проведена в доме Хазрата Саада бин Хайсама. И об этом повествуется в книге Табкатуль Кубра. В Кубе был колодец под названием Аль-Гарс, который принадлежал Хазрату Сааду ибн Хайсаме. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, раньше пил из него воду. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал об этом колодце, что это один из источников рая, и его вода самая лучшая. Это была сладкая вода. После смерти посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, его омывали водой из этого колодца. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, повествует, что пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Когда я умру, принесите 7 бурдюков воды из этого колодца, чтобы омыть меня этой водой». Абу Джафар Мухаммад ибн Али рассказал, что святого пророка, да благословит его Аллах и приветствует, омывали трижды, не снимая рубаху и положив в воду листья ююбы. Хазрат Али, Хазрат Аббас и Хазрат Фазл омывали святого пророка. И согласно другому повествованию, кроме них в омовении участвовали также Хазрат Усама бин Зейд, Хазрат Шукран и Хазрат Ауз бин Хавали. Многие мусульмане, испытывавшие гонения курайшитов, переселились в Медину, и обычно они остановились в доме Саада ибн Хайсамы. Те, кто переселились раньше, тоже жили в доме Саада ибн Хайсамы. Например, Хазрат Хамза, Хазрат Зейд бин Хариса, Хазрат Абу Кабша, освобожденный раб посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат Абдуллах бин Масуд и другие.
Сулейман ибн Обан рассказывает, что когда посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, отправился на битву при Бадре, Саад ибн Хайсама и его отец хотели пойти вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ему сообщили о том, что они оба, сын и отец, отправляются на битву при Бадре. Но посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, указал им на то, что оба они пойти не могут. Может пойти только один из них, и поэтому им надо тянуть жребий, чтобы решить этот вопрос. Хайсама сказал своему сыну Сааду: «Пойти может только один из нас. Ты оставайся с женщинами для их защиты». Хазрат Саад ответил отцу: «Если бы это касалось чего-то другого, помимо рая, то я бы предпочел вас, но я сам хочу стать мучеником, обретя рай». В результате они бросили жребий, и он выпал сыну, то есть Сааду. И он поехал вместе с пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, на битву при Бадре и погиб в этой битве. Согласно одной версии, его убил Амар бин Абде Вуд, а согласно другой версии, его убил Тейма бин Ады. А Хазрат Хамза в этой же битве убил Тейму бин Ады. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, повествует, что в день Бадра на рассвете ряды войск мусульман и неверующих столкнулись, то есть уже началась битва, поэтому я начал преследовать одного человека. И вдруг я увидел, что на песчаном холме Саад бин Хайсама сражается с одним идолопоклонником, который убил его. Идолопоклонник был верхом на коне и облачен в металлические доспехи. Затем он спустился с коня, узнав меня, но я не мог его узнать, и он вызвал меня на бой. Когда я шел вперед, он нападал на меня. Когда я отступал, он спускался с песчаного холма. Поскольку я не хотел, чтобы он сверху напал на меня с мечом, я отступил на шаг, и он сказал: «Ты убегаешь, о сын Аби Талиба?» Я ответил ему: «Карибун Мафар ибн Уль-Иштра». То есть для сына Иштра побег невозможен. Это была пословица у арабов. Рассказывают, что был один грабитель, который приходил грабить людей, и если на него нападали люди, то он убегал. Но его бег был временным. Как только у него появлялась возможность, он снова начинал грабить. Одним словом, эта пословица использовалась в метафорическом значении, и она означала «отступить, чтобы снова атаковать». Хазрат Али продолжил свое повествование. Когда я остановился, он приблизился ко мне и хотел ударить меня мечом, но я отразил его удар своим щитом. В ответ я нанес ему мечом по плечу настолько сильный удар, что мой меч рассек его доспехи. Я был уверен, что мой удар мечом прикончит его. Я еще не успел нанести ему второй удар, как вдруг сзади я увидел блеск меча, и я успел только быстро пригнуть свою голову. Перед тем, как этот меч обрушился на этого врага с такой силой, что его голова вместе со шлемом была отрублена. Хазрат Али рассказал: когда я обернулся назад, я увидел, что это был Хазрат Хамза, который произнес слова: «Спасись же от моего удара, ведь я Ибн Абдуль-Мутталиб». Из этого повествования стало ясно, что Хазрат Асада бин Хусайму убил Таама бин Ады, который тут же был убит сам. Согласно одному повествованию, в битве при Бадре у мусульман было 2 коня, на которых поочередно ездили Хазрат Мусаб ибн Умейр, Хазрат Саад бин Хусайма, Хазрат Зубейр бин Авам и Хазрат Магдад бин Асвад. Существуют различные версии того, сколько коней было у мусульман в битве при Бадре. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб считает, что у мусульман в битве при Бадре было 70 верблюдов и 2 коня. Но также написано, что в некоторых других книгах по истории ислама сказано о том, что коней было 3 или 5.
Как бы то ни было, вооружение верблюдов и коней у мусульман было намного меньше, чем у неверных. Но когда мусульмане подверглись яростному нападению неверующих, которые хотели уничтожить ислам, они не смотрели на их вооружение, не смотрели на количество их коней, но жертвовали собой ради всемогущего Аллаха, и они делали это с большим желанием. Упомянутый выше ответ сына своему отцу также показывает, что здесь нет вопроса о каком-либо желании мирских вещей. Здесь речь идет о жертве ради Аллаха. Поэтому сын сказал отцу, что я не могу отдать вам в этом приоритет. Одним словом, у них было сильное желание пожертвовать собой, чтобы Всевышний Аллах принял их пожертвование и даровал им победу. Да возвысит Всевышний Аллах степени сподвижников. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.